Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. О, Дедушка, какие люди, вы люди. А вы же говорили, что вы из Курской области, если не ошибаюсь, да? Я я тебе так восходил. А, вы не из Курской области? У тебя память да? Возможно, возможно, соглашусь с вами. Я просто недавно приехал в Суджи, вот, а там стреляет все время, типа, контузило. Там сейчас ловят. Он, там, террористическая операция. Ага. Покажу. Покажу, да. покажу, как ловят. Смотрите внимательно. Только не переключайтесь. Подожди, Да, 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 я же говорю, я сейчас вам покажу. Только да. видео, блин. А там ускользнул, да? Что-что? Ускользнул Свиньон, значит, я не, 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 я покажу видео сейчас, я найду. Это мы снимали с ребятами вчера. Наши ребятка отработали. Вот. Да, ладно, да, да что, покажу не видос, что я тебе показывал по прежнему Сейчас, дед, подожди, потому что Зачем мне твое видео? Да покажу тво... да покажу твоих этих срочников, которые. Деньги. Смотри, дед. Смотри, дед. Это Курская область. Видишь там флаг российский? Ну, Видишь флаг российский? Смотри. Деньк. Оп. Это пятерочка, магазин. Это администрация. Инэ, знаешь откуда? Че? Раз перекачиваешься станция. А, это все файки, вы уже закончили там все. Да, А ты мне что показываешь, Зачем ты мне показываешь? В смысле? Я показываю, как у вас в населенных пунктах снимают российские флаги. Ну фейк это, я же видел. я тебе говорю. Все знают, что это фейк. а, -а, -а, -а. Я тыmerin. понял, дед. Ты не, у тебя нету телеграмма, ты вот. смотришь в челик. Да, это фейк. Я тебе наврал. Нас там нету и не было. Это натовские войска вообще-то заходили. Ну вас, конечно, не было. Ты же сказал, что был. А я а знаю, что не было. Так Orlando. я же не в войсках украинских служу. Ты только сейчас сказал, что ты в суде был. Ну я был, но я со стороны НАТО. Говорит, я... А Так я со там стороны я НАТО, НАТО, НАТО. Я в натовские что войска не не заходил. НАТО, НАТО там есть, да? Танки, Танки натовские, натовские. Поляки. <реклама> Поляки, французы, натовские. Бред, Значит, та, а. натовские там, НАТО ну. есть, да? ну. Жумапа. А жумапа. жумапа. Чего? Жумапа. Ты по-русски говоришь. Артиллерийская, а артиллерийская? артиллерийская Жумапа. Ну, а, я не знаю такую. Ну, а не знаете? Это ну, твое изобретение. Не, французские артиллерийские установки Жумапа. Нет, нет слышь, это твое изобретение. Ты изобрел. Говорю, французские артиллерийские установки Жумапа. Ты, батя, как же ты так прозевал? Дед, слушай, вот только я что, могу что перед тобой работать, я общался да. с Иваном, показывал ему видео, вот этих ваших э -э срочников, Слышь, а где это видео? Мужик, мне твои видео ты не показывай. Так я, я не могу хочу... показать, потому что не, не знаю, куда, я, куда пропало видео. Не хочу видео твои смотреть. А я покажу тебе. Фейки все это. Ну я хочу тебе фейки ты, показать. Ты своих подписчиков обманываешь. Понятное бля. дело, ты и как и думал? Да. Я своим подписчикам фейки показываю. Фейки показываю подписчикам. Че ты мне с молодых паришь? Своим да. подписчикам показывай. Дед, подожди, а ну народ, блю, скинь ты мне в чат, будь ласка, видос, как я сказал, как я тебе, конечно, показывал по-прежнему. Да здесь... я сидю сейчас? Как в Не, суд, в Судже, в Судже. Суд? Суд суд сколько, сколько километров до тебя осталось там? Отсюда же до первых российских... Нет, нет, нет. От Донецка, от линии А, нет, я сейчас в суд же. Да, в сколько? Через неделю к тебе не приду. Да говорю, не. я сейчас в суд же, дед. А при Ты в Краматорске? Да в суд я сейчас. Нет, еврей. Да что не еврей? Дед, ищу видос. Ты сидишь в Краматорске. А в Краматорске... Нет, в суд Я сейчас в суд командировка. Кто? Ты, Ты в командировке? В да. Ты дори. <связок> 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 у тебя унитаз у меня есть у тебя? Слушай, отдал вчера вашим военнослужащим, потому что они сидели в окопах две недели, ждали, Не -не. когда мы придем. И унитазов они так и не видели. То я подарил нет, свой унитаз. Нет, дед, я тебя спросил, у тебя есть унитаз? Нету, нету, отдал, отдал русскому унитаз. А вот нашел дед. Смотри, вот это, вот это, как говорится, нас там нет, вот. И показываете тебе фейк. Это Курская область, это вот НАТОвский идет. А вот там лежат, вот там лежат. Сдались. Это фейки сдаются. Кого? Отдерглись. Кого поймали? У меня уже видео есть, что поймали. Кого именно? А вот это твоя с глупой ну да. Да, дед, я слышу. а то ты все, Слушай, куда слушай, собираюсь бежать в Курск, а то президент твой где-то спрятался. Нет, нет. Твой президент третий день подряд не выходит на связь и не хочет рассказать людям, что произошло. Вот, ядерное государство, впервые в жизни напали на ядерное государство, впервые, никогда такого в истории не было. Нападает, как вы утверждаете, Украина, президент спрятался, не может объяснить людям, что там происходит. А Я колонну техники учу. вашей как Там раз... Там не происходит. Дед, как колонну техники раз... Вы На видео ваши вы. военнослужащие снимали большущую кучу разбитой вы. техники и в Курской области. А вы. наши, а наши ребята опубликовали видео с дрона в момент прилета Хаймерсов. А что ты, об этом не, не не чё, не ты об этом не говоришь? Чего ты, что ты об этом не говоришь, дед? Да? А кто не... тебя там читал? Сейчас я покажу видео, подожди. О, тебя там читал. Покажу, Почему покажу, ты видишь тебя покажу, себя покажу. как Покажу тебе Хаймерса. Ни... Смотри. Не, не, ты я скажи еще, как мы, как мы. Этот... Ваша, к... ваша колонна с техники. А да, а? Ваша колонна техники. Смотри, не Хаймерс. Нет? Да, показать тебе видео, фотографию. Смотри, смотри. Слушай. Да аэродром там 7 километров. С смотри. Не аэродром, а прилетело по складам с боеприпасами, дед. Смотри, ну, как... И чего? Смотри, как красиво показываю тебе. Ну, вот Я это... это... видел. Смотри, вот это, вот это склад. Слышь, это 7 километров. А склада О, уже да, нет. Я... А где склад? А где склад? 7 смотри, склад есть. Смотри, склад есть. Но. Склада нету. А ну, куда, а куда, склад, куда склад по чистые, в чистом поле опять сложим. А, это был прилет по полю. Да, в чистом поле, да. А склады где находятся? В чистом поле. Понял, а так склад с боеприпасами уничтожили? Оболочкой. Уничтожили да, склад с боеприпасами? На, на тебя хватит. Уничтожили там склад с боеприпасами или нет? Не волнуйся, для тебя их хватит. Дед, уничтожили или нет? Нет. Как же вы боитесь об этом говорить? Я вижу, уже начал извиняюсь, извиняюсь. Слушай, дед, сейчас я тебе покажу. Смотри, я тебе показываю, где находится склад и где находится аэродром. Сейчас, мы, даже сделаем... Я тебе сказал, полтора километра взрывной полосы и 7 километров от города. Ты же мне говорил 7 километров в общем. А 3 километра это <связано> до здания аэропорта. <связано> Дед, прилет, ладно, я понял тебя, У, уже полтора. Прилет был не по городу, прилет был не по аэродрому, а Но... прилетело да. целенаправленно по, сказали, по, по, городу, по складам. А склад находится на территории аэродрома, дед, потому что аэродром это не взлетная полоса. Аэродром это большущая площадь, где есть, Вы сказали, что где есть большущие топлив. баки с вот этим э, реактивным топливом. Где Добавляем. есть техничная зона, Добавляем. где Добавляем. есть взлетная полоса где есть в ангары, где есть также склады с боеприпасами. Когда прилетают по этой территории, называют прилет по аэродрому, дедушка. И сказали, что был уничтожен большущий склад с кабами. И Липецкое правительство заявило о том, что у нас вводится чрезвычайная ситуация в городе, потому что фейерверки аж до утра были, разлеталось, даже дома повредило там вблизи. Вы сказали, вы сказали что, что вы аэродром разбили в хлам и больше. Не, ну где хорошо, ссылайся, кто и это сказал? Кто это сказал? Давай. Теперь кто скажи. это сказал? Ну, вот не это прыгай. Не забалтывай, не забалтывай меня. Кто сказал, что у аэродром весь уничтожен? Краинцы. Кто именно? Как вы не забалтывай, Ай, не, забалтывай Брис. Брис. А не забалтывай меня. Задаю вопрос: кто сказал? Не забалтывай меня. Кто сказал? Не забалтывай меня. Кто сказал? <свят> фейкомет! Фейкомет! Фейки! Зачем ты мне в свои мяки? А ты меня не можешь обидеть! Ты, фай... ты фейки рассказываешь! <свят> не можешь ни обидеть, разозлить! Ты фейки рассказываешь! Я тебя не Ты фейки рассказываешь! Слышь, <свят> еще ты мне про это расскажи! Фейкометчик! Дед фейкомет. Сколько, сколько подводных лодок а ростов в дону в утопили? Одна была повреждена год назад, а утопили ее вот неделю назад. А вы еще третий раз на дне, ее третий раз Нет, предыдущий раз была информация о том, что подводная лодочка ростов на дону была повреждена. Предыдущий раз год не, назад. Не Ты не поврежден. найдешь нигде информации о том, что было заявление об ее уничтожении. Было повреждение. А сейчас говорят, что подводная лодка изменила название. Теперь ее называют Ростов на дне. Да? Да. А когда вы ее третий раз Слушай, дед, третий раз не нужно топить, как было с крейсером Москва. Где крейсер? Москва! Смотри, крейсер Москва раз потопили. Вот. Раз крейсер Москва. А ростов на Дону раз подбили и спустя год потопили. Ах ты фейкометчик! Нет, нет я, я честный человек. Был, был Ростов, теперь на дне. Была Москва, нет. теперь на дне. Ну, это, да. В твоей, ну, мне, ну да. Мне. Дед, слушай, у вас же победа везде. Вы уже с Курской области всех, всех выгнали. Нет, отмалываемый. Да, контр-тип. Операция. Отлавливаю. Да. Ваш Ахмат Аид. Записали сегодня видео, в 35 или 40 километрах границы с Украиной, в населенном пункте, в который никто не заходил. Даже ни один российский военкор не сообщал, что там были бои. Они записали видео и говорят, мы освободили от украинцев. А украинцы, как оказалось, в 30 километрах на другом направлении взяли ваших 20 человек в плен. Ахмад чай! А почему он сказать дороже? Написано на Курск с всяким знаком. О, ты поверил в это? Это ж прикол был, дед. А ты, а ты поверил в это? С Работал, дед. Этот прикол сработал. Даже я у себя в Телеграме опубликовал информацию. Курск с мягким знаком на украинском да, языке. Да, да, и да, ты да. в это поверил. Дед, а там еще, знаешь что? Там еще цифра изменена, потому что этот знак находится на территории Украины, и там на расстояние до Курска 280 километров И это как раз таки фотография была сделана в Украине. Просто изменили количество километров. А вы в это поверили? это работает. Дед, знаешь, за... знаешь зачем вентурально вентурально. это делается? Дед, знаешь, зачем это делается? Чтобы... Это, это чтобы за жителей Ростовской области, чтобы они делали кипиш. Это с этой салю сделано. Это знаешь, как было? Это позавчера. Позавчера. Забав, позавчера, дед. Я тебя сейчас позавчера. Позавчера значит сделали я, я, сделали мы следующее опубликовали видео что мы смотрим через камеры э, передвижение ваших э, войск нам нужно, нам нужно было сделать что чтобы вы полностью уничтожили все камеры частные и вы начали россияне начали при россиян в курской области уничтожать камеры и вы это начали делать а ваша ФСБ а ваша ФСБ в... Стала. Как это так? Смотрели. А тут Россия не взяли и сломали все камеры. Молодец, дед. хорошо работаем. Это фейк. Это фейк. Это фейк, дед. На этим и закончим